Летний дождь. Голубым и загадочным, полным молний и гроз. Пахнул ветер июльский в тихом свете берез. Задрожали, предчувствуя силы ветра своим незатейливым ситчиком. Где тягаться с таким? Приготовились, сжались, трепетали опять. И раскрыли объятия теплым каплем. Как знать? Пробежался стремительно по листве босиком и, лаская волнительно, вдруг обжег кипятком. Дождь ломился неистово, сыпал яблоком, бил своими копытами, выбиваясь из сил. Закончился быстро, стало тихо. Опять снова теплые капли продолжали ласкать, распрямились березки, засверкали листвой, обновленные броской, простой красотой.